Божья коровка. На среди прекрасного яркого мира жила синька букашка. Все другие насекомые гордились своим яркими цветами. Они не обращали на Божью коровку никакого внимания. Карарас Чижук даже насмехался над ней. Однажды утром нашу Божью коровку погладил солнечный лучик. Малышка обрадовалась, что ее кто-то любит. А может быть, я могу листочки очистить от леи? Листик за листиком, веточка за веточкой. За целый день очистила целое дерево. Спасибо, ты нас спасла, сказал каждый листочек Божьей коровки. Синька букашка была так смущена и так рада, что покраснела. Это было так красиво, все стали ее называть Божья коровка. И теперь, когда люди просят ее полететь на небо, она с радостью это делает.